Закончился четвертый тур для команды Мариуполя. Мы Главного тренера мастера спорта международного класса Вячеслава Ксенды. буквально пару, пройдем пару минут и спросим, что удалось, что не удалось. Доволен, довольны ли вы своими молодыми, стопроцентно молодыми подопечными? И какие планы на будущее? Ну, вкратце, а потом еще пару вопросов. Ну, молодыми подопечными я не могу, у меня такой характер, я всегда не успокаюсь, на достигнутом, поэтому ну, недоволен. Хотя, ну, можно сказать так, что то, что я планировал от них на 50%, на 60% даже они выполнили. То есть здесь, да, я могу сказать, что доволен. То есть они проверку боем прошли, вот, и сегодня показались, обнажились те моменты, именно в этой игре, когда ребята на порядок вышли Динамо, вот, они показали э, вот эти именно свои ошибки, ребята молодые, над чем мы сейчас будем работать. Вот в частности сейчас Игорь Кичиджи показала, что, на чем мне нужно у него что исправлять. Поэтому я считаю, что очень здорово. То есть, ну Да, я доволен. Вот, тот же молодой Богдан Яков забил гол, то есть уже уверенно в себе появляется. Ну, Найденов Дима что-то сегодня не забил, потерялся. Ну, я его поддержал. То есть я их не ругаю, я не говорю, там вот что ты делаешь, нельзя было бить. Когда это нужно было, я народа рубей, только забивает. То есть и им нужна психологическая поддержка, чтобы они дальше не ломались. Их нельзя останавливать, ну, развитие. Ну, Вадим, ты же как мастер сборного международного класса, как игрок, который поиграл очень много профессионально за границей, ты же понимаешь, что останавливаешь молодого игрока, ну, психологически ломаешь его, он все, остановился в росте, его можно вообще сломать и потерять. А у нас сейчас не до того, у нас вот на у. В Украине ну, будем так сказать переживать трудный период, и мы должны дорожить каждым именно, не скажу дарованием, но каждым способным и перспективным игроком. Обязаны просто дорожить. Мы услышали, будем надеяться, что действительно это молодежь, которая сейчас уже новую историю будет писать мы рыбы одного пола, уже совсем скоро будет приносить совсем другие результаты. Естественно, есть там хорошая молодежь, есть перспективные игроки, но работать надо еще много-много-много. Вот. И такой уже вопрос, естественно, то, что входит сейчас по нашей стране. Это два вопроса задам. Один очень короткий. Согласны ли вы с тем, что федерации... ФВПУ и Кучеренко поставил точку по дисквалификации Алексеева только на два тура и, и вкратце как вы прокомментируете момент? Ну, по этому моменту ну, как бы есть правила, от них не нужно отступать. В Ленбук написано от года до трех. И Но ну, даже при всем том, как бы это не происходило, там, ну берем так ту сторону, которая ну, виноват судья, не виноват судья. Судья всегда прав. Если мы сейчас создадим прецедент, то это будет происходить дальше. И может повториться еще. У нас когда-то был там несколько, ну, десяток лет назад, это все было на самом деле жестко наказано. И ну, нельзя этого. Я его, этого игрока парня, я его успокаивал сам. Я был как раз рядом, когда он а, продолжал ну, досматривать игру, еще игра продолжалась. Я ему говорю, что ты будешь в любом случае не прав. Нельзя этого делать. Прав судья, не прав судья, как ты считаешь, так получилось. Но этого ни в коем случае нельзя делать. Есть, соответственно, судьи, есть органы вышестоящие, пускай клуб, руководители клуба обращаются в федерацию с тем, что если судья на самом деле не разбирать, его наказывать, и к нему какие-то санкции приводить. Но если каждый игрок у нас сейчас будет вот такие вещи производить, ну нельзя этого. Нельзя. Ну, мы услышали, не могу не согласиться, потому что сами и тренеры, и судья, и так, если же нейтральный мой голос, конечно, скомпрометировал себя на... По моему мнению, э, исполком федерации этим решением. И последний вот вопрос, такой тоже. Эль мы как-то пытаемся тоже все вылезти, пытаемся развить, пытаемся что там чтобы сборная хорошо сыграла. Но вот уже третий тур подряд главного тренера национальной сборной из визиона Валерия мы не видим на основных играх. Как вы тоже это оцените? <eur> ну, я хотел бы на этот вопрос ответить более, ну, наверное, издалека. У нас был чемпионат Европы по 97 году среди юниоров. И как раз и Валерий учится. Валерий, забыл учиться. По европейским будем, просто Валерий зависит. там, но там же был также Евгений Наумчик. Я их уважаю обоих как личности, я их знаю как тренеров, как спортсменов. Вот. С Валера даже мне довелось немножко быть молодым игроком, поиграть. Но я в чем был не согласен. Именно начинается с 97 -го года. Мы потеряли уникальную возможность, шанс доказать стране, что водное поло, олимпийский вид спорта у нас может существовать. Чему? 97 год. У нас игроков высшей лиги, которые на тот момент играли, не так много было, человек 7, из которых, как я так, ну, я не буду, может быть, может я ошибусь, два или три человека максимум, которые принимали участие в чемпионате Европы. У меня в команде 5 человек 97, 98, 99, которые уже два, на тот момент два сезона провели в высшей лиге. И они, я уверен, тот же Криволапов, тот же Седых Валентин, который левши там не хватало, тот же, ну, в первую очередь, Криволапов в центральной подача, он на тот момент, и даже сейчас, он выше, чем ваш парень Львовский, который 2000 года, который на тот момент пороха даже не понюхал. То есть, почему так происходит, что команду набрали из тех людей, которые где-то были, где-то они находились, которые даже не играли в высшей лиге. И мы могли по 97-му легко выйти. Вы видели, там у нас были одинаковые игры, ну, то есть, очень равные, рядом. И ребята, которые были вообще абсолютно к этому не готовы, они э, находились в составе. И Евгений решал, и Валерий решал. При том, что они даже ни разу не приехали в в том году, это я на самом деле ни разу не приехали ни один тур, посмотреть этих игроков 97, 98, 99. Скажите, пожалуйста. Как можно из этого выбирать состав объективно раносцены? Здесь надо обязательно сейчас вести то, что было. Тренерский совет принимает участие в утверждении сборной. У нас бы тогда такого не было. Я даже, ну, я не знаю, может это юмор или нет. Я хочу оклад тренера сборной, хочу получать 7, а сейчас говорят будет 11. Я хочу получать эти деньги. Я на самом деле скажу так, что я буду минимум не хуже любого из этих тренеров, которых я назвал, как минимум не хуже. И я гарантирую, что будет объективный состав и будет он сильнейший. И не будет такого, что будет кто-то оставаться дома, рассказывать, ой, там визу не оформи, еще чего-то. Реальный пример у нас вратарь сейчас, парень, выше на голову всех остальных 2004 года. То есть 2002, прошу прощения. Его не берут сейчас в сборную юношескую. Как так, если он выше, он выше лиги играет. Кривола по 99-го. Да его сам Бог велел тогда по 97-му взять. Он сейчас любого, ну кроме, конечно, вашего защитника основного и кроме Абрамова, он любого убирает сейчас. Его надо было брать вторым. Он бы там делал такие вещи, которые, ну, тот же Сиды, который Левша, который доказал у нас лучший бомбардир в чемпионате. Ну, не этот тур, если не брать учет, а в том чемпионате и первые ну, три тура, которые были у нас в этом чемпионате. Он забил в команде больше всех голов, как он играет 98-го года. То есть тренер сборной при таких ну, финансовых, ну, просто даже при таком окладе, значит, я должен приехать посмотреть. А то, что они говорят, мы на последний тур приедем. Я не согласен к Адиричке. Я считаю, нельзя за счет э, своего ресурса, я имею в виду, ну, так и было, что Евгений на львовских ребят. Я все понимаю, мы все такие умные, грамотные, но должно быть хоть какая-то объективность. Всегда было в сборной, набирали состав человек 10, 11, 12, сейчас 15. То есть всегда везли одного человека, который там был нужный. Там пассажиры, там кто-то там проявлятельные люди, которые давали деньги. Сейчас можно из 15 двоих повезти, но 13 должны быть основные, лучшие. Объективно. И так должно быть. Должен быть спортивный принцип, олимпийский принцип, сильный. Сильнейший участвует. Мы за что боремся? Мы хотим возродить, вернуть водное поло опять в олимпийский вид спорта. И мы же сами этого не даем делать. Тренера нельзя снять, того. Ну как, невооруженным взглядом видно. Давайте пускай работает тренер, который нормальный. Ну как это? Я считаю, я бы, если бы был сейчас тренером сборной, я бы даже использовал момент в Мариуполе, когда можно использовать ту же воду вечером, этих ребят, которые уже... Да, одна основная игра. Динамо Львов, Слобожанец. Все. И в основном эти игроки в сборной. Основа. Так возьми их и собери вечером, тренер сборной, на тренировку. Пускай они не будут играть, но тактически поиграть на одних воротах лишнего. Сказать, что ребята, я хочу, у нас такая схема игры. Мы будем играть в отборе там, с теми с теми командами. У этих команд такая манера. Там этот игрок, тот игрок. Так играют. Систему розыгрыша построить, систему защиты. Второй состав играет ту защиту, которую ну, предполагаемый соперник. Как обычно, Вадим, ну ты же знаешь, это профессионально. Поэтому я считаю, мы должны работать современно. Ну, для этого, наверное, как минимум тренер национальной сборной должен находиться на основных турах экстралиги и отбирать. Действительно, было даже да. в сегодняшнем, в сегодняшней даже молодой команде Мариубля, который не играет за золотые медали, но там четко видно два игрока, которые спокойно могут составить и быть кандидатами в национальную как минимум сборную. Кандидатами, как минимум да, да. Но да, для этого ну, жалко, что тренер, наверное, раз не смог приехать, занят. Наверное, он занят. Своими делами я на водной полок, главный тренер национальной сборной, и не хватает времени. Ну, на этом мы поблагодарим, кстати, это мнение было... Судьи, судьи, судьи международного категории да, мастера спорта класса сегодняшний день главного тренера команды ВК Мариуполь Вячеслава Костанде. Спасибо. Спасибо большое. все спасибо удачи вам и вам до следующего удара. тура. Спасибо, что вы есть, что вы даете возможность освещать. И на самом деле, эта информация дойдет. И нам нужно что-то двигать. Что тренер сборной он должен как минимум опытным и иметь авторитет на международной арене, знать конъюнктуру игроков, иметь возможность там договориться, хотя бы на сбор. Или как. Ну, я, ну, это много. Согласен, согласен. Будем, я думаю, что наши слова услышат и изменения будут и совсем скоро спасибо спасибо удачи удачи